какой момент вы поняли, что Россия воюет на Донбассе за правду? В 70-х годах я сыграл роль, прикоснулся к роли великого нашего русского разведчика Николая Ивановича Кузнецова, и мы были в Ровно и во Львове. Вот в этом месте были. Вот тогда я уже понял зарождение вот этой вот азовцев, вот этих бендеровцев. Они тогда подняли голову. Я пришел, когда одел форму обер-лейтенанта Зиберта, я смотрю, из подворотни так выходят люди, говорят: Зихайль, наши приехали, улыбаясь, ничего нет. Приехали. Меня так прикипай, подошли концы, как шевроны шьют, как у моего деда, там, моего дяди. А потом мы отсняли их, отсторонили, снимаем в Ровном. Сидим, пришли в кафе, выпиваем, там, отмечаем первый съемочный день. Подошел мордастый мужик, говорит: слушай, москали, и мат такой шел. Кончайте с русской речью, ухо режет. Вот таких было очень много. Вот тогда это в 70-х, среди 70-х годов было. Вот там было. В 2016 году приехал на Донецк, и была встреча у меня с Александром Владимировичем Захарченко. Он был тогда ранен, сидел в первом ряду. Я этого никогда не забуду. Я выступил с своей программой. Он поднялся, прихрамывая, с тросточкой, вышел, обнялись, и он сказал: поехали ко мне. Я поехали к нему, и так всю ночь. Маленькая деталь, как образ. У меня дважды покрывалась потом спина, мокрая была. От того, что я слышал, от того, что он говорил. Когда наши ушли из Мариуполя, ребята, Захарченко, вот я видел, как у него дрожит подбородок. Вот эту ночь я не забуду никогда. Он очень был расстроен. Там остались раненые. Быстро уходили. Две девчонки-санитарки. И да, пришли азовцы. Они увидели раненых. Вытащили девчонку, молодую санитарочку. Погнали 2 БТРа, привязали ее за ноги, разорвали. Вот этой жестокости я знал. Я знал об этой жестокости много лет назад еще, прикасаясь к истории 40-х годов. Тогда это было все. И вот это повторяется. Ведь наследники повторяются. Я понял, почему стал Донбасс. Окончательно понял. Я знал, почему. Донбасс встанет все равно. Предположения были. И они встали. И когда я приехал в город Первомайск, я когда увидел защемленных, забитых, затравленных детей, живущих в подвалах. И я помню, этих детей, несколько человек, около 10, подбежали ко мне, дрожащих. Они обнялись вот так, схватились в мои ноги, меня, и говорят: дяденька, вы не уедете отсюда, вы не уезжайте, будьте с нами, не уезжайте. Я видел это все. Это тогда. Конечно, я пообещал, что я останусь здесь, я остался какое-то время. Но я все равно вынужден уехать, в этом у меня не было выхода. Я вспомнил стихи малоизвестного поэта. А почему молчали про Донбасс? Про смерть детей чего молчали? И про разбитый школьный класс в новостях не показали. В Европе соблюдали тишину, и площади всех стран были пустые. Никто не выходил бы остановить войну, все стали вдруг слепые, немые. Мы 8 лет сидели и терпели, теряли женщин, матерей. Пока у памятники ставили Бандере, мы хоронили в Горловке детей. Мы 8 лет сидели все в подвалах. Мы 8 лет просили не бомбить. Мы умоляли украинских генералов, своих солдат остановить. А вы долбили все сильнее. Сносили улицы, дома, петлю сшибали на Донбасской шее, в руины превращая города. Америка, Европа, волонтеры, никто не выходил, никто не открывал нам коридоры. Никто не видел слезы матерей, в новостях о нас не говорили. Пока мы собирали по частям детей, вы в Киеве орали «Слава Украине». А почему молчали про Донбасс? За нас вы Бога не просили, а мы помолимся за вас, чтобы в мире ваши дети жили. Потрясающее творение, которое было написано в более поздний период, но оно очень точно характеризует то время, когда все молчали, детей убивали, 70 из этой могилы, детской могилы, где убито, всего на сегодняшний день их несколько сот убито уже детей.